Друзья, посмотрите, здесь не просто чайник на столе, это знак возвращения тепла в вашу жизнь. Чайник появляется тогда, когда душа больше не спешит, когда суета отступает из вашей жизни и приходит момент настоящего разговора с человеком напротив или разговора с собой, с близкими, может быть даже разговор с судьбой. Это символ дома, где вас ждут, символ паузы, да, в которой восстанавливается ваша энергия, теплая энергия, домашняя. Если вы долго были напряжены, это знак говорит, теперь можно выдохнуть. Тепло возвращается постепенно, через руки, через аромат, не через резкие события, а через заботу, через простые радости в жизни и ощущение, что я на своем месте. Это чайник как обещание. Впереди у вас идет разговор, примирение и состояние, когда жизнь снова становится вкусной, да, вкусной по чайнику. Это хороший знак, но не для всех. Если вы это видео видите сейчас, значит, время пришло. И если вы чувствуете то это не конец, это разговор с человеком о чем-то теплом, может быть, о семье. Будьте здоровы и в тепле.